Всем доброго времени суток. Хочу поделиться с вами своей радостью. Вот такую вот раздобыл я штуку. Вот такую прелесть. Отличный, настоящий, брутальный боевой томагавк. Появилась у меня эта штучка благодаря замечательной кузнечной артели и группе ВКонтакте «Топоры Твердыня», кузнечная артель, славянская мастерская. Давно я обещал сделать видеообзорчик подобного топорика, но на природу никак не получалось вырваться. В принципе, так и не получалось. Хотелось бы костер, лес, чай, ну, порубить чего-нибудь, побросать дерево хотя бы. Но так как вырваться в такую прекрасную весеннюю погоду у нас так и не получается. Это у нас, кстати, в Белгороде такая весна, 17 марта. Чудесный весенний солнечный день. И вот, как обещал, делаю обзорчик. Шикарная вещь, сделана с душой. Настоящая ручная кузнечная работа. И хоть он выглядит сувенирчиком, но когда берешь в руки, понимаешь, что это совсем не сувенир. Это самый настоящий боевой инструмент. Очень острый и немножко даже страшный, хоть и маленький. Еще раз огромная благодарность всему коллективу артели, администрации групп. Большое спасибо за данный сувенир.